И папа и мама не хотели чтобы все сразу поняли там чей сын пришел ты мама меня привела и и там вот где-то там в центре поле или где-то собирались все детки онатка толкнул типа ты меня ну бегит туда и А тренер был чуть ли не дарвин с которым как раз но ну, отец играл в футбол вместе ну, я, я так и думать все не заметили и куда-то там сторонка отошла а потом правда рассказали что ну я подбежал фамилия ловче и так что там не сработало то что мне одного куда-то подтолкнули